Домашняя работа по английскому на повестке дня. Ее же тоже надо делать. Учили список слов, был называется мастерство, арт. И вот тут... Это мне все надо сегодня. С каждым словом по три предложения сделать. можно кончиться, не знаю, может максимум по два, может по одному сделаю, бы они не, немного не в состоянии. И еще учили новую модель предложения. Она как бы новая, старая но все равно ее особо тяжело, тяжело дается в плане то, что много, короче, много смыслов. Оно вроде как не очень, ну и длинное, много смыслов и перевод. Еще и такие слова, которые не в обиходе особо. Remember, там found, found out, зъясуваты, believed, didn't know, realized, усведомить. Поэтому надо сейчас модель предложения раздуплить, что она там, понять, как она работает, и потренировать ее все в голове. А потом вот этот список слов надо будет сделать домашку. Кто хочет блогерскую съемку своего бизнеса или услуги, пишите мне.